Знакомства в интернете не всегда оправдывают себя. Натан знал, что люди, сидящие в сети под разными никами и именами, могут оказаться ненастоящими. И все равно он познакомился с милой девушкой в онлайн-игре. Несколько месяцев они созванивались в скайпе и часами играли вместе, время от времени разговаривая на отвлеченные темы. Время летело быстро, и вот уже разговоры стали занимать больше времени, чем игра, а темы стали более личными. У нее не было парня, как она говорила, а у него не было девушки. И однажды Рита призналась, что она влюблена в Натана. Он давно уже ощущал влюбленность, но боялся признаться даже самому себе, а тут вдруг не смог больше сдерживаться. «И я тебя люблю», — ответил он. Виртуальная любовь начала напоминать пытку, потому что хотелось прикоснуться к девушке, обнять ее, поцеловать, прогуляться вместе. Вот только расстояние разделяло их немаленькое, почти 5000 километров. Рита не спрашивала, сможет ли Натан приехать, а он не предлагал, пока не понял, что он уже больше не может жить в неопределенности. Он решил для себя, что когда пойдет в отпуск, полетит к ней и встретится, а там будет видно, прекратить этот детский лепет, как называла их отношения его мать, или забрать Риту с собой. Для того, чтобы сделать девушке сюрприз, Натан попросил у нее почтовый адрес, чтобы отправить подарок. Она с радостью написала, и он отправил курьера с букетом. Фотография счастливой девушки с цветами подтвердила, что адрес верный. Отпуск было сложно дождаться, но когда наступил тот самый момент, Натан начал беспокоиться. Тревога поселилась в груди, однако он пытался давить ее в себе. «К черту все это! Все хорошо будет», — уговаривал себя Натан. Перелет занял более 10 часов. Уставший парень остановился в гостинице. Он несколько часов переписывался оттуда с Ритой, а когда убедился, что она дома, поехал туда. В кармане лежал браслет с бриллиантами, на который он копил, во многом отказывая себе несколько месяцев. «Я побежала в тренажерный зал. Спишемся через часика 3», — написала Рита. Сердце стало отбивать учащенный ритм. Натан сидел на скамейке напротив подъезда девушки и смотрел на него. Но когда Рита вышла и нырнула в объятия парня, который подошел минут 5 назад и курил все это время, показалось, что в грудь вонзили нож и несколько раз провернули его. Рита подняла взгляд и заметила Натана. Они несколько секунд смотрели друг на друга, но все было понятно без слов. Натан просто развернулся на месте и ушел. Он понял, что он третий лишний. Браслет он положил на своем рабочем столе как напоминание того, что тянуть долго нельзя, и верить словам любви в сети тоже. Следует проверять сразу, с кем общаешься, и зайдут ли отношения дальше переписки.